De la 95 la 98% din persoanele spitalizate. 95-98% пациентов, госпитализированных в отделении интенсивной терапии, это невакцинированные пациенты. Все эти люди, которые предпочитают заболеть, это их решение. Но они вводят нас в огромные расходы. Все остальные, те, кто вакцинировались, кто демонстрирует понимание пандемической ситуации и всего происходящего в стране, они вынуждены оплачивать это. Это огромные финансовые расходы. Немиренко пожаловалась, что государству очень дорого обходится лечение каждого коронавирусного пациента, находящегося в отделении интенсивной терапии. В связи с этим министр отметила, что государству приходится бросать деньги на ветер из-за упрямства и наглости невакцинированных. Один случай лечения в отделении интенсивной терапии в зависимости от количества дней лечения стоит от 20 тысяч до 150 тысяч леев, и это только один пациент. И я хочу спросить, сколько медикаментов, сколько всего можно было бы перенаправить только с затрат на лечение одного пациента. И мы тратим эти деньги на ветер, потому что у кого-то есть наглость и упрямство не вакцинироваться. Напомним, ранее непривитых медицинских работников лишили права получать единовременное пособие в размере 16 тысяч леев, положенное при заражении коронавирусом на рабочем месте. Также семьи непривитых медработников, скончавшихся от COVID-19, лишили единовременного пособия, выплачиваемого после смерти медика. Объясняя это решение, глава Минздрава Алла Немиренко заявила, что не считает необходимым, цитата, «поддерживать их каприз не вакцинироваться, продолжая работать в ковидном отделении и платить им из денег налогоплательщиков за то, что они заболели». Конец цитаты.